дров 147,99 евро. Оптом 140 евро. Вот она вам европейская жизнь. Ну, украинцы, хотите такую жизнь? Друзья, это какая-то стала больная тема, знаете, какая-то такая гипертрофированное внимание к теме энергоносителей. Любая ебаная русня в мире, не только латвийская, а в основном российская, знаете, они просто так откровенно начинают себя ласкать, видя какие-то повышенные цены на топливо, на газ, да, на нефть. Им каждому кажется, каждой ебаной русне кажется, что у них буквально в кармане в данный момент находится какой-то волшебный ключик, которым они могут буквально управлять странами. И одновременно они сами зачастую просто нищеброды. И из этого вытекает то, так как они все нищеброды, они просто не могут понять очень простой вещи, как вот на этом видео. Вот эта русня, которая вот это записывает и говорит на фоне этого видео, он не может понять простую вещь, что в цивилизованных странах дрова порой используются не как энергоноситель. Они не являются единственным способом обогрева жилья. В данном случае люди просто покупают дрова, потому что у них есть камины дома. А это значит, что у этих людей есть целые дома в их собственности. Не квартирки, хрущевки, а есть собственные купленные или построенные дома. И эти дрова они используют для создания уюта в этих домах в основном. Не всегда дрова являются источником получения тепла. А какая латвийская ебаная русня, видя вот такие, цены и буквально словив такой экстаз, не включит в свой смелый русский монолог еще и тему Украины. Боже мой, успокойтесь. С Латвией, с Европой и с Украиной, тем более, все будет хорошо. Подумайте о себе. Ну, как-то так. Присылайте подобные интересные видео. И всем приятного вечера. Dievs svētī Latviju.